Итак, вот так выглядит панель. Вот тут циферблат. Здесь все есть. Вот она включается. У нас загорается внизу. Там загорается красная лампочка. И тут мы выбираем программу авто. Вот эта кастрюлька, это для совсем грязных вещей. Ну и тут мы уже выбираем все. Посмотрите в первом видео, в инструкции, описание, там все есть. Машинка стирает, вот ее не видно, наверное. Вот модель ее. Вот написано модель. Очень классно все моет. Я очень довольна. Покупайте эту фирму Bosch. Не могу ничего сказать плохого, отлично. Это просто моя помощница, которая меня выручает. Я довольна. Всем спасибо за внимание. До свидания.